Аускультация сердца начинается с выслушивания верхушки. Для отличия первого тона от второго звуковые явления сопоставляют с верхушечным толчком или пульсацией сонной артерии. Затем выслушивают аорту, легочную артерию, трехстворчатый клапан, и снова аорту в дополнительной точке Боткина-Эрба. Поражения аортального клапана лучше выявляются при аускультации в вертикальном положении и наклоненном вперед туловище. А патология митрального клапана в положении больного на левом боку. В норме на верхушке первый тон громче второго. Первый систолический тон состоит из нескольких компонентов. Клапанного, мышечного и сосудистого. Он образуется в результате захлопывания атриовентрикулярных клапанов, напряжения мышцы желудочков и вибрации стенок аорты и легочной артерии в начале систолы желудочков. Первый тон, второй. Первый тон, второй. В норме у основания сердца второй тон громче первого. Второй диастолический тон возникает в результате захлопывания и колебаний полулунных клапанов аорты и легочной артерии. Первый тон, второй тон. Первый тон, второй тон. При недостаточности митрального клапана на верхушке выслушивается ослабление первого тона и систолический шум, проводящийся в левую подмышечную область. Он возникает в результате регургитации крови из левого желудочка в левое предсердие. Первый тон, шум, второй тон. Первый тон, шум, второй тон. При митральном стенозе на верхушке слышен хлопающий первый тон, щелчок открытия митрального клапана и диастолический шум. Шум возникает в результате затруднения тока крови через суженное левое атриовентрикулярное отверстие. Первый тон, второй тон, щелчок, шум. Первый тон, второй тон, щелчок, шум. На легочной артерии при митральном стенозе выслушивается акцент и расщепление второго тона. Они образуются при повышении давления в легочной артерии и неодновременном захлопывании полулунных клапанов. Первый тон, второй тон. Первый, второй. При аортальном стенозе наблюдается ослабление первого и второго тонов и грубый систолический шум на аорте, проводящийся на сосуды шеи. Шум возникает в результате сужения устья аорты и затруднения тока крови из левого желудочка в аорту.